Дорогие друзья, меня зовут Аман, и я живу в Индонезии. Моя страна это Коморские острова. Добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться, мы с увлечением языки. На моем канале это я говорю просто язык русский, пока я не начну говорить управление. А, И тоже я сделаю короткие видео, где говорит третий новые слова каждый день и их перевод. И вот сегодня я расскажу вам, почему что я сделаю короткое видео, на русский язык, где говорит слово русский язык и перевод на французский. И вот после этого у меня дебютант на этот язык, я говорю плохо язык русский, но я пытаюсь говорить чуть-чуть или дилья сделать прогрессию. И вот я сделаю короткое видео, потому что почему это очень трудно, для учить много слов, одновременно. Но это легко для учить слова чуть-чуть, шаг за шагом, чуть-чуть, для чуть-чуть. И вот, и тоже, когда я сделаю эти видео, когда я говорит это слово, я слушаю, я повторю, я повторю вокабуляр. Я повторю вокабуляр. Пример, когда сейчас я иду в интернет и я найти, я находим, я нахожу, я нахожу слово пример, тетрадь. Тетрадь, я буду знать, как мы писаем слово, или тоже я буду знать, как мы читаем слово. Потому что это очень трудно, когда я вижу слово я живу слово на словарь, и это очень трудно для уметь. Но это легко, когда я читаю, я писаю, и я скажу, я просто говорю, я сказать это слово. И вот я сделаю много видео, я сделал много видео для этого. И я верю, что я умею много вокабулярно, который я не знал после день. Пример, медленно. Медленно это в языке французском мы скажем facile, lentement. И тоже черепах, tortue. Я не знал это слово. Но я просто сделать это. И пример, и я сделал, я нахожу слово на словарь или слово на интернете. Пример, медленно, lentement. И тоже я в языке русский j'ai trouvé un autre mot, другое слово, пример, черепах. И вот черепах идет медленно. И вот это как я сделал мое видео. И вот это тоже
почему я сделал эти видео. И вот я знаю, что я говорю плохо языка русского. Я говорю плохо языка русского, очень плохо языка русского. Но я сделал эти видео, это цель на моем канале. Я сделал эти видео для говорить просто языка русского. И вот я расскажу вам, добро пожаловать в мой канал, если вы хотите учиться, мы совмещаем ошибки. Если вы хотите изучать язык русский, или тоже если вы, извините, если вы хотите видеть мою прогрессию, потому что я буду сделать прогрессию, я сделаю прогресс каждый день. Я повторю мои уроки, и тоже я повторю мой язык, я говорю. И вот, если вы хотите видеть мою прогрессию, или тоже если вы любите язык русский, давай кликать на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. И тоже напишите мне на комментарии и сказать мне, где мои ошибки или тоже где моя прогрессия. И вот, прошу прощения, потому я сделал ошибки, большие ошибки на моем видео. И вот, не забыли, напишите мне на комментарии. Я скажу спасибо, прошу прощения, пока. Дорогие друзья, меня зовут Аман, и я живу в Тунузе. Моя страна – это Кумыкские острова. Добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться, мы совмещаем ошибки. На моем канале это я говорю просто язык русский, пока я не начну говорить управление. И тоже я сделаю короткие видео, где говорит 3 новые слова каждый день и их перевод. И вот сегодня я расскажу вам, почему что я сделаю короткие видео на русский язык, где говорит слово русский язык и перевод на французский. И вот после этого у меня дебютант на этот язык. Я говорю плохо язык русского, но я пытаюсь говорить чуть-чуть или сделать прогрессию. И вот я сделаю короткое видео, потому что почему это очень трудно. Это очень трудно для учить много слов одновременно. Но это легко для учить слова чуть-чуть шаг за шагом, чуть-чуть, чуть-чуть. И вот, и тоже, когда я сделаю эти видео, когда я говорю это слово, я повторю вокабуляр. Я повторю вокабуляр. Пример, когда сейчас я иду в интернет и я нахожу слово пример тетрадь. И тетрадь я буду знать, как мы писаем слово, или тоже я буду знать, как мы читаем слово. Потому что это очень трудно, когда я вижу слово я живу слово на словарь, и это очень трудно для уметь. Но это легко, когда я читаю, я писаю, и я скажу, я просто говорю.
я сказать это слово. И вот я сделаю много видео. Я сделал много видео для этого. И я вижу, что я умею много вокабулярно, который я не знал после день. Пример. Медленно. Медленно – это в языке-французском мы скажем facile, lentement. И тоже черепах, tortue. Я не знал это слово. Но я просто сделать это. И пример. И я сделал, я нахожу слова на словарь или слова на интернете. Пример медленно, lentement. И тоже я в языке русский j'ai trouvé un autre mot, другое слово, пример черепах. И вот черепах идет медленно. И вот это как я сделал мое видео. И вот это тоже почему я сделал это видео. И вот я знаю, что я говорю плохо языка русского. Очень плохо языка русского. Но я сделал это видео, это на моем канале. Я сделал это видео для говорить просто языка русского. И вот я расскажу вам. Добро пожаловать в мой канал, если вы хотите учиться, мы совмещаем ошибки. Если вы хотите изучать язык русский, или тоже если вы, если вы хотите видеть мою прогрессию, потому что я буду сделать прогрессию, я сделаю прогресс каждый день. Я повторю мои уроки, и тоже я повторю мой язык, я говорю. И вот, если вы хотите видеть мою прогрессию, или тоже если вы любите язык русский, давай кликать на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. И тоже напишите мне на комментариях и сказать мне, где мои ошибки или тоже где моя прогрессия. И вот, прошу прощения, потому я сделал ошибки, большие ошибки на моем видео. И вот, не забыли, напишите мне на комментариях. Я скажу спасибо, прошу прощения, пока.